Если кто-то говорит, что нет у него вызовов в жизни, то он неправду говорит. Если кто-то говорит, что у него нет проблем в этой жизни, у него нет сражений и битвы, то это неправильно. У него обязательно какие-то проблемы есть. У каждого человека. Но как это так, что мы верующие, будущие верующие во Христе Иисусе, все еще имеем сражения, битвы и всякие различные проблемы? Есть причины для них, и я хочу рассмотреть некоторые из них сегодня. С 1 по 4 стихи читаю. Вот те народы, которых оставил Господь, чтобы искушать ими израильтян, всех, которые не знали о всех войнах ханаанских, для того только, чтобы знали и учились войне последующие роды сынов Израилевых, которые прежде не знали ее. 5 владельцев филистимских, все хананеи, сидониане и евеи, живущие на горе Ливане, от горы Ваал, Ермона до входа в Емов. Они были оставлены, отметьте себе 4 стих, они были оставлены, чтобы искушать ими израильтян и узнать, повинуются ли они заповедям Господним, которые они заповедал отцам их, которые он, вернее, заповедал отцам их через Моисея. Я расскажу вам предысторию, чтобы вы знали, о чем речь здесь. Здесь речь идет о том, что когда Бог привез в хананскую землю израильтян, что Он сознательно оставлял там некоторые их врагов, чтобы они остались на этой земле, чтобы они научились, чтобы через них израильтяне научились войне. О чем речь? Речь идет о том, что было время, когда весь израильский народ, евреи, вывезли евреев из Израиля, из их земли обитания. И их повезли, кто знает куда? Египет. До Вавилона, здесь речь идет о Египте, они были в Египте, они там были рабами в протяжении сколько лет, кто знает? 400 лет. Они были в 400 лет в рабстве в в Египте. И когда они были в Египте, они там превратили в рабы. Они их угнетали, они были разбросаны. Но не просто разбросаны, как сейчас. Они были рабами в Египте. Но Бог уже дал слово даже Авраама до его смерти и Якову, что он выведет их из этого плена, из этого рабства. И Бог понял человека под именем Моисея. Почему Моисей стал знаменитым? Почему Моисей стал таким популярным имя? Потому что именно его Бог понял, чтобы освободить Божьего народа из египетского рабства. То есть они уже там жили 400 лет, они все были в рабстве у египтян. И Бог для того, чтобы освободить своего народа, Он сделал очень много чудес. Потому что царь или князь Египта, фараон, не хотел отпустить на свободу своих рабов. Вы знаете, никакой господин не хочет освободить раба. Вы понимаете? Никакой господин не хочет добровольно освободить раба. И то же самое сегодня. И Богу пришло очень сильно потрудиться, чтобы египтяне освободили израильтян. Например, Бог делал очень много явления, чудеса и знамения, чтобы освободить, чтобы показать египтян, что если они не освободят израильтян на свободу,
что он уничтожит весь Египет. Кто знает, сколько явлений, сколько, как называется, казней Бог навел на египтян, чтобы они освободили израильтян. Сколько их? А? Сколько? 10 казней. 10 казней Бог навел на израильтян, на египтян, чтобы освободить израильтян. И кто знает, и кто может перечислять их? С первого. Кто скажет, какие язвы? Мы должны знать эти вещи, братья и сестры. Первое, какое? Кто знает? Хотя бы половину. Я хочу, чтобы кто-то поднимал руку. Хотя бы половину, 5 из них. Вам надо читать Библию, дорогие мои. Мне стыдно, что никто не знает, никто не читал Исход или что ли. Самое первое, это, по-моему, было, что вода стала кровью, потом пришли язвы на животных их, потом следующее, это жабы было, потом саранча, которая поела весь их урожай. Вот. Значит, самое последнее, это было то, что пришел, да, самое последнее, я все не помню. Ну, сказали хотя бы 5. Я говорю, и самое последнее, это было ангел смерти пришел, и погибли все первенцы в Египте. Вы перечисляете, да? Или по одному? Что? Тьма, так. Град. Побил, так. Град побил их животные. Что следующее? А? Так, что следующее? Мухи. Саранча. Так. Нужно читать книгу «Исход». Это все посвящено, это все там рассказывается. Там, братья, это мне показывает, что мы мало читаем Библию. Хорошо. Я даю вам домашнее задание. На этой неделе давайте все мы будем читать книгу «Исход». Но смысл заключается в том, что для того, чтобы освободить его любимого народа, вы слушаете меня теперь? Не ищите сейчас домашнее задание, значит делать задание дома. Не здесь. Но смысл, почему Бог навел все эти язвы и все эти казни на египтян, заключается в том, что Бог хотел освободить своего народа, израильтян. И он, вы представляете себе, что тьма покрывает всю страну. Нету дня, нету вечера, нету это самое. Просто тьма, несколько дней. Никто не может никуда ходить. Представляете себе, что люди просыпаются жабы, потому что он говорит, освободи моего народа. Он говорит, что я не хочу. Бог накрывает всю страну жабами. От постели царя до его туалет. Убивает все животных, первенцев и так далее, чтобы просто показать египтян, что Бог есть Бог всемогущий. Нету ничего и нету никто, кто сильнее Бога. Нету на свете. И я хочу, чтобы вы это тоже знали. Это все написано в Библии, чтобы мы это знали, и чтобы мы знали Богу, которому мы служим. Богу, которому мы служим с вами, Он сильнее всех богов. И в Египте тоже были свои боги. И этот фараон хотел тоже доказать израильтянам, что у нас тоже есть свои боги. У нас тоже есть свои пророки, волхи и так далее, шаманы и так далее. У нас тоже есть свои. Мы защитимся. Или мы тоже самое сделаем. Но Бог
продолжал являть эти казни, пока фараон не убедился в том, что нету такого, как Бог. Израильтян, Йога, Бог всемогущий, Элохим. Братья и сестры, тебе надо убедиться в том же самом сегодня. И Бог освободил израильтян. Это та же самая история с вами и со мной. Никакой господин добровольно не желает отпускать своих рабов. А если правду сказать, то мы с вами были рабами тоже в Египте. Мы были рабами миру. Мир. Когда мы жили в миру, мы поступали как хотелось. Мы были мертвыми в преступлениях и грехах. Мы были водимы общественными мнениями. Мы делали то, что мы считаем, или люди считают, что правильно. Мы не жили по закону Божьему. Мы жили по законам и мира сего. А кто Господь в миру, вы сами знаете. Господь мира сего есть дьявол. И если мы были в миру с вами, и жили в миру, и были в рабстве в миру, следовательно, мы были в рабстве у кого? У сатаны. И поэтому люди не просто так толпами не приходят к Богу, не потому что они сами плохие, а потому что кто-то держит их. Вы помните сами, насколько вам было тяжело прорваться в церковь. Может быть, вы уже слышали о Боге, может быть, вас пригласили, вы думали, я уже верующий, я пойду. Может быть, есть Бог, но пойду. И так не удалось пойти, пока дьявол не ударил вас по голове. Некоторые сразу пошли. Но вы помните, сколько вы искали Бога? Истинного Бога, настоящего Бога. Помните, сколько вы пытались его найти, вы не могли его найти? Очень просто. Потому что никакой господин не желает и охотно никогда не освободит своих рабов. Мы были с вами рабами греху. Допустим, в жизни каждого человека были определенные грехи, которые он знает, что плохо, но он не может освободиться от него или одержать победу над ним. Это значит, ты был или мы были рабом этого греха конкретно. И, конечно, этот грех не желает, любой грех не желает тебя освободить. Ты думаешь, что нет, это я делаю это я этим занимаюсь. Когда я хочу, я брошу. Ты видишь, что так не получается так просто. Я брошу, не получается бросить. Потому что не ты делаешь грех, а грех тебя держит. Ты сам, а ты хочешь, не можешь сам по себе освободиться от него. Если Бог тебя не освободит. Даже прости сигареты, например. Аминь. В этой книге, которую мы читали, Бог освободил израильтян и показал такие чудеса и знамения. Это было то, что Он показал в Египте. Но еще были больше чудеса, которые Он показал между Египтом и Хананской землей. Ту землю, которую Он вел их. Братья и сестры, то же самое, как Ветский Завет, как дети Израилевы, мы тоже идем какую-то землю обетования. Бог имеет земля обетования для всех верующих. Он ведет нас куда-то. Мы направляемся куда-то. Мы не просто занимаемся церковью, или приходим в церковь, чтобы нам было хорошо. Нет, мы имеем силу. Мы имеем предназначение. Мы как бы паломничестве, как бы, да? Мы двигаемся куда-то. Мы здесь на земле, как есть земля обетования, которую Господь имеет для нас, где будет течь и мед, и молоко. Мы идем на небо. Мы идем к спасению. Спасение начинается уже здесь, на земле, не просто на небо. На небо это уже финал, гранд финал. Но здесь спасение наше уже начало здесь.
и мы двигаемся к этому, и мы двигаемся к полному спасению. Но для израильтян, несмотря на все то, что он делал в Египте, чтобы освободил их, были еще препятствия между Египтом и Ханаанской землей. Помните, было Черное море, которое нужно было пройти, и были пустыни, которые нужно было через которые нужно было пройти. То есть были моменты, когда не было что пить, не было воды. Были моменты, когда не было что есть, не было пищи. То есть были очень много проблем. И Бог всегда явил чудо, чтобы избавить своего народа. Братья и сестры, ты настолько драгоценный для Господа, что тот факт, что ты спасен, тот факт, что ты познал Иисуса, тот факт, что ты ходил в церковь, это уже доказательство, что Бог тебя любит. Потому что, чтобы тебя освободить, это сравнено с освобождением, как вам сказать, израильтян из Египта. То, что ты спасен, и что принял Иисуса Христа, Бог сделал не меньше чудеса и знамения, как Он делал для израильтян. Может быть, ты даже сам это не видишь, ты даже это не заметил. Но не меньше чудес и знамения Бог творит в духовном мире, чтобы тебя освободить, вывести из твоего Египта землю обетованную. Чтобы тебя вывести из твоего Египта, были заделаны огромные чудеса и знамения. И это доказательство, что Бог тебя любит. Аминь. Может быть, ты даже это не видишь, ты даже не знаешь, что Бог, я просто пришел, меня пригласили, я пришел. Но, это не так просто. Были битвы в духовном мире, были войны в духовном мире, потому что есть силы, которые не хотели, и не хотели тебя пускать для Господа. Поэтому Бог много уже сделал для тебя. Поэтому ты должен благодарить Господа за свою жизнь, что ты спасен. Элементарные вещи я говорю. Но Бог показал мне это, что нужно это говорить. Но это не все. Несмотря на все эти чудеса и знамения, которые Бог сделал для израильтян, Он привел их уже в землю обетованную. И эта земля, и Бог говорит, что это будет как рай на земле. Это будет течь молоко и мед. Будет течь, просто течь. Это земля, где огромное благословение будет. Земля Ханаанская, куда Бог привел израильтян. Но после того, как Бог привез их уже в эту землю, вроде бы, они могли бы расслабиться. И говорили, слава тебе, Господь. Мы пришли в землю обетованную. Сколько мы шли, Боже, спасибо тебе. Наконец-то, сколько умерли в пустыне. Слава Богу, что мы дошли. И начинают просто расслабляться. Мы уже пришли в землю, где течет молоко и мед. Мы только будем наслаждаться. Вот. Для того, чтобы этого не было так, посмотрите, что Бог сделал. 4 стих. 3 главы, которые мы читали, где мы читали Судья 3:4. Эти 5 народов, в 3 стихе мы видим 5 народностей, которые были врагами Израиля. Если вы читаете Ветхий Завет, да, вы видите, что очень много войн там были, да? Убийства разные, и война, так? Удите и уничтожать того, и уничтожать. Вот. Это были враги Божьего народа. Кто-то должен кого-то уничтожать. Либо они будут Израиля уничтожать, либо Бог должен поддерживать Израиля, чтобы победить их и уничтожать их. Но Бог специально оставил 5 народов в этой же земле Ханаанской. Возле Он окружал их, Израиля, этими врагами. Давайте посмотрим 4 стих. Почему? Они были оставлены, чтобы искушать ими. Представляете себе? Искушать ими израильтян. И узнать
повинуются ли они заповедям Господним, которые Он заповедал отцам их через Моисея. И первый стих читайте еще раз. Вот те народы, которые оставил Господь, чтобы искушать ими израильтян. Всех, которые не знали о всех войнах анаанских. Для того только, чтобы знали и учились войне. Второй стих. Чтобы знали и учились войне последующие роды сынов Израилевых, которые прежде не знали ее. Братья и сестры, я говорил вам уже, что Израиль и история Израиля, которую мы читаем в Ветхий Завет, это параллель нашей с вами христианской жизни, нашей с вами истории. Так? Вы это знаете, да? То есть Бог вывел израильтян из Египта, и нас Он вывел из Египта мира сего, и привел нас в церковь, привел нас к спасению, так? Но вроде бы мы уже пришли к Богу, все должно быть хорошо. Вроде бы мы уже пришли к Богу, спокойно, чудеса, мы уже видели, насколько милость Божья, мы уже настолько чудеса Божьи видели, что теперь вроде бы у нас уже не должно быть никаких проблем. После того, как мы уже пришли в церковь окончательно, мы видели, какие чудеса Он делал, когда мы были в пустыне, когда мы пришли, когда Он вывез нас из Египта, из мира, Он делал нам какое-то чудо. И я не верю, что есть кто-то, кто уже служит Богу в этой церкви, кто покаялся в этой церкви, и кому бы Бог не делал чудеса и знамения. Не верю, что вы ходите в церковь, вы пришли к Иисусу, вы спасены, и Бог не делал для вас никакое чудо и знамение. Кто думает, что с тех пор, как он ходит в церковь, Бог еще вообще ничего не делает для него, подними свою руку. Бог, с тех пор, как ты ходишь в церковь, я не имею в виду, что в миру или как ты пришел в церковь, ты не видишь никакое изменение в твою жизнь. Вообще ничего хорошего, ничего. То я пришел к Богу, и все как плохо, так и плохо. Душевно, духовно и физически все плохо. Ни одно чудо, ни одно исцеление, ни покоя, ни мира нету. Ничего не добавлено в твоей жизни. С тех пор, как ты начал ходить, подними твою руку. Нет, вроде бы я не вижу руки. Значит, вы говорите, что с тех пор, как вы ходите в церковь, что ваша жизнь изменилась. Все это знают? Если с тех пор, как вы пробовали Бога, как вы вкусили Бога, если вы убедились, что Господь благ, поднимите, пожалуйста, свои руки. Ты на самом деле в собственном опыте знаешь, убедился на собственном опыте, что Бог благ, что ты что-то получил хорошее от Него, что Он что-то сделал для тебя доброе. Ты уверен об этом, что Он показал тебе как добрый Бог. Подними свою руку, если это так, на самом деле. Отпустите. Вы там переводчики, там тише говорит, а то ты громче микрофона моего, надеюсь. Аминь. Ага. Значит, то же самое было для израильтян. Израильтяне уже видели Божьи знамения и чудеса. Они убедились в том, что Бог есть чудодейственный Бог. Действительно, Он есть чудодейственный Бог. То же самое, как с вами и со мной. Мы убедились, что Бог есть всемогущий Бог. Слушайте. Но несмотря на это, почему я все еще имею проблемы? Вы задумались об этом? Что несмотря на то, что вы уже видели какие-то чудеса Божьи, вы видели Его какие-то знамения, вы видели Его какие-то, что как Он разрешал какие-то вопросы ваши, как Он помог вам в каких-то вопросах, так? Если вы будете говорить, я буду говорить, то точно не услышит друг друга. Аминь. Несмотря на это, на то, что Он помогал вам, что вы видели Его чудеса и знамения, почему-то
остались какие-то еще проблемы в своей жизни. Кто-нибудь заметил? Вы заметили, что несмотря на то, что вы уже служите Богу, вы ходите в церковь, еще бывают какие-то проблемы, то это разрешен, вроде бы это уже решился, то другое возникает. Этот решился, то третье возникает. Вроде бы все, я уже это получил, вроде бы, Господь, если ты это сделаешь, мы молимся, Господь, ты мне сделай это чудо, уже все, мне уже ничего не надо. Бог делает это чудо, и откуда-то, мы даже не задумывались, откуда-то появляется еще и третья проблема. Вы заметили это? Слушайте, даже в земле обетования, даже в хананской земле у вас будут все равно терны. Не то, что земля хананская течет молоком и медом, не значит, что не нужно убирать терны оттуда. Это не обозначает, что не будет тернов там. Терны остались, и терны есть, они есть в любой земле. Африканской земле, израильской земле, европейской земле, есть терны в любой. Терны растут в любой земле. Аминь? Что это значит? То, что ты уже пришел к Богу, да, здесь хорошо, здесь хорошая почва. Здесь Бог дает слово, здесь Бог дает обещание. Но это еще не значит, что неприятности прекратились или прекратятся. Почему неприятности не прекратились? Братья и сестры, слушайте. Первое послание Иоанна, 5 глава, 19 стих, написано, что дети вы от Бога. Дети вы от Бога, а весь мир лежит во зле. Весь мир лежит в чем? Во зле. Вы знаете, что этот мир действительно много зла в этом мире? Но не просто есть зло в мире. Бог дает нам знание, откровение, истина о зле. Что зло не просто есть на свете. Вообще весь мир, в котором мы живем, он находится, весь мир вообще лежит во зле. Не просто где-то зло есть. Не просто где-то кусочки, какое-то маленькое зло бывает где-то. Нет. Это вся система, мировая система, это вся земля лежит во зле. Мы проходим мимо зла каждый день. То, что Бог избавляет тебя от зла, от проблем, от неприятностей, то, что проблемы не какие-то, а какие-то не дотрагиваются до тебя каждый день, это еще не значит, что нету их. Да, они приближаются к тебе, но они приближаются к кому-то. Постоянно зло происходит в этой земле. Постоянно зло происходит. Постоянно зло творится. Каждую секунду, каждую минуту какое-то зло происходит. Почему? Потому что весь мир лежит во зле. Аминь. То есть на любой земле есть терны. Слушайте, вот почему хотя ты уже спасен, ты уже пришел к Богу, но кто из вас знает, что ты еще остался на земле? Мы спасены, но мы еще остались здесь на земле. Почему верующие болеют тогда, если я спасен, если я служу Богу? Да, ты спасен, ты служишь Богу, но ты еще не живешь там, где Бог живет. Ты еще не попал в Царство Божие. Ты еще здесь на земле. А в этой земле, эта земля вообще лежит во зле. И это зло старается поглощать нас, как он может, как она может. Вы понимаете, да? И даже Бог сам сказал, Он сознательно оставил нас в этом злом мире. Сознательно. Ох, интересно. Как это сознательно? Почему Он не собрал нас? Вот об этом я говорю сегодня. Слушайте, для израильтян
для израильтян, они пришли в землю обетования. И они, наверное, мечтали о том, что когда мы придем в землю обетования, никаких неприятностей уже не будет. Все будет хорошо. Но написано, Бог сознательно оставил каких-то народов, 5 народов, их врагов, он все остальные победителями. Бог мог бы взять и всех злых людей убить. Но Бог это не делает. Почему? Бог мог бы уничтожать этих всех народов сразу, чтобы только израильтяне остались. Но он это не делал. Он оставил специально неприятелей их на этой же земле, как терни, как жалоб в их плоть. Бог специально, Он спас нас, Он не собрал нас сразу на небо. Представляете себе, что вы приходите к Богу, Он спасает вас, и вы сразу, Он убивает вас сразу, чтобы вы попали на небо. Тогда кто останется жить на земле? А? Поэтому Бог спасает вас и не собирает вас на небо сразу. Есть причина. И в первом стихе, который мы читали, написано так, в 2 стихе, что для того только, чтобы знали и учились. Слушай, напишите себе причины, о чем я проповедую сегодня. С причины твоих земных или жизненных сражений. Первое. Причины твоих жизненных сражений. Первое. Чтобы ты учился. Почему Бог тебя не убил, когда ты покаялся сразу? Вот почему Бог тебя не собрал на небо, чтобы у тебя не было проблем. Слушай, Бог знает, что есть проблемы, Бог знает, что будут проблемы у тебя. Но Бог тоже знает что-то, которое ты еще не знаешь. Бог всегда больше нас знает. И Бог хочет, чтобы ты учился чему-то. Вот. Он хочет, чтобы ты учился. Напишите. И чтобы ты знал, что проблемы твоей жизни главное. Главное в том, что ты можешь победить проблемы. Ты должен учиться этому, ты должен это знать. Потому что если ты не будешь это знать, ты будешь зацикливаться на проблем или проблемах. Ты будешь жить проблемами. Второй стих, он говорит так. Для того только, чтобы знали и учились войне. Учились. То есть первая причина, чтобы мы научились сражаться, одолевать. Бог, слушайте, привел израильтян в землю египетскую и оставил там врагов. Представьте себе такую картину. Их предки, они сражались в пустыне. Моисей, они воевали. Иисус Навин воевали. А потом новое поколение приходит. Они бы не знали, что такое война. Они бы не знали, как побеждать. И поэтому Бог специально оставлял некоторые неприятелей, чтобы эти люди научились воевать. То же самое в нашей жизни сегодня. Проблемы есть в твоей жизни, чтобы ты стал сильным. Пишите второе. То есть Бог оставляет это. Во-первых, Бог оставляет проблему, чтобы ты учился и знал, что Бог больше твоих проблем. Чтобы ты учился, что они не главные в твоей жизни. Второе, чтобы ты научился быть сильным. Бог оставил эти неприятели в земле хананской, чтобы они научились сражаться. Бог не хочет, чтобы ты ходил по миру и был слабак. Или как это? Слабак. Бог не хочет, чтобы ты просто был каким-то
вегетарианцы, вы знаете. Бог не воспитывает вегетарианцев. Бог хочет иметь сильных детей. Бог хочет научить тебя быть самостоятельным, быть личностью. Научить тебя сражаться и побеждать. Бог хочет научить тебя быть победителем. Ты должен научиться быть победителем. Научиться сражаться и побеждать. Бог оставляет проблемы в твоей жизни, чтобы научить тебя войне, чтобы научить тебя побеждать. Ты говоришь, я пришел к Богу, у меня была язва, Бог исцелил язву. Но почему-то у меня еще зубные боли остались. Потому что если Бог разрешит все твои проблемы сразу, когда ты пришел к Богу, ты даже не будешь знать, как молиться. Ты не будешь знать, как приближаться к Богу. Все проблемы уже решены, ты будешь только ходить по воскресеньям в церковь, и все. Ты не будешь знать, познавать Бога. Следующая причина, чтобы ты мог приблизиться к Богу. Когда у тебя нужда, когда у тебя проблема, которую ты не можешь решить, тогда ты должен обратиться к тому, кто выше тебя и твои проблемы. А тот, кто выше тебя и твои проблемы, есть Бог. То есть иногда проблемы наши, они должны нас приблизить или составить, прийти, обратиться к Господу, уповаться на Него. Так что, когда у тебя какие-то проблемы, не просто плакать за проблемы. Это не главное, что есть проблемы. Начни благодарить Господа лучше. И говорить, Господь, что ты хочешь меня учить в этой ситуации? Что ты хочешь мне сказать? Во-первых, ты должен знать, что в этой проблеме Бог прежде всего хочет, чтобы ты что-то научился. Во-вторых, Он хочет, чтобы ты стал сильным во время этой проблемы. Не плакать, не рыдать, не роптать, не жаловаться, а чтобы ты стал сильным. Это потому что что-то еще не хватает в тебе. Что-то еще не то в твоей жизни. Что-то еще нужно исправлять еще в твоей жизни. Вот почему Бог это еще допускает. Третье, то, что я говорил, это для того, чтобы ты мог... Это большая проблема приходит, когда ты видишь, что большая проблема больше тебе, чтобы ты мог приблизиться к Господу, который выше любой проблемы. Если у меня проблема, никто не может решить эту проблему, я поближе становлюсь к Богу. Я побольше молюсь, побольше пощусь, побольше ищу лица Бога. Потому что я знаю, что только Он больше мои проблемы, только Он больше меня, Он больше любого человека, только Он может разрешить и эту мою проблему. Слушайте, пускай проблемы сегодняшнего дня для вас станет возможностью искать поближе Бога, приблизиться к Господу. Научитесь вашу проблему превратить в возможностью приблизиться к Богу. Твоя проблема – это очередная проблема, очередная возможность. Очередная проблема – это очередная возможность. Любая проблема открывает тебе также какую-то дверь в твоей жизни. Дверь какой-то еще возможности. Кто из вас знает, что Бог в курсе обо всем том, что с нами происходит? Вы знаете это? Что Бог, Он абсолютно в курсе. Без Его ведома ничего вообще с человеком не может происходить и не происходит. Вы это знаете? Без ведома Бога ничего никогда унесете, просто не мешайте людям. Без ведома Бога ничего не происходит. Бог знает все о твоей жизни. Братья и сестры, смотрите на меня. Как ты думаешь? Вот эта проблема, которая у тебя есть сейчас. Бог. Он видел, когда он пришел. Он знает, что он там, что она там.
вы не думаете, что он что-то вам сказал этим, тем, что он допустил ее, этим, вы не думаете, что он что-то донести до вас? Точно есть некоторые вещи, которые он хочет донести до вас. Первое, то, что мы уже сказали, чтобы ты учился с этой ситуации. Второе, то, что мы сказали, это что? Чтобы ты стал сильным через эту проблему. И третье, чтобы ты искал его Божий. Если ты раньше молился по часу, чтобы ты начал молиться по 3 часа, по 2 часа в день. Если ты раньше вообще не постился никогда, или раз в месяц постился, чтобы ты начал поститься 2 раза в месяц, или 2 раза в неделю, или что-то такое, чтобы ты начал искать его лицо, читать слово его, общаться с ним, искать его лицо, читать о нем побольше. То есть проблема должна открыть источник для тебя. Это возможность открыть очередной источник. Скажи твоему соседу, твоя проблема – это возможность открыть очередной источник для тебя. Вот эта проблема, чтобы открылась. Аллилуйя. В 4 стихе, давайте посмотрим это 4 стих еще раз сюда. Они были оставлены, чтобы искушать ими. Братья, если Бог оставил эти всех проблем специально, допустил их, значит, Он знает о них, чтобы искушать ими, израильтян. Чтобы искушать ими. Помните, что написано в 1 послание Коринфянам, 10 глава, 13 стих? Что Бог не пропустит искушение, вещи вас на ваш путь. Аминь. Знайте это, что любая проблема, через которую ты проходишь, оно не вещи тебя, если ты христианин. Бог не позволит любое искушение. Это значит, если Бог знает, что эта проблема идет к тебе, если Он допустил эту проблему, значит, Он также в силе избавит тебя от этой проблемы. Поэтому проблема и трудности не должны никого увести от Бога. Никогда. Только дураков проблемы удаляют от Бога. Проблема должна наоборот приблизить разумных людей к Богу. Вы слушаете? Если Бог знает об этой проблеме, если Бог допустил эту проблему, то Он также силен, Он в силе разрешить эту проблему. Но какую толку Богу разрешить эту проблему, если ты еще не научился то, что Он от тебя учит? Вы не поняли? Что толку, что Бог допустит, это самое, что Бог разрешит твою проблему, когда ты еще не изменился? Он от тебя изменить, допустим. Поэтому Он допустил эту проблему, ты еще не изменился, а ты хочешь, чтобы Он разрешил. Если Он решит эту проблему, и ты останешься таким же, как ты был, то никакая цель не достигнута. Вот почему многие проблемы наши очень долго тянутся. Вы когда-нибудь задали себе этот вопрос, что Господь, почему так долго эта проблема? Я молюсь за это так долго, не разрешается. Во-первых, знай, что Бог, который избавит тебя от Египта, Он в силе и любую проблему решит. Бог, который сделал и явил столько много чудес и знамений, Он также может явить знамения больше. И Он может тем более мою проблему разрешить. Но если я молюсь только, Он это еще не делает,
Значит, он может меня что-то учить. Может быть, он может, чтобы я что-то научился, чтобы я что-то видел, которое я до сих пор не вижу. Он может, чтобы я стал более сильным. Может быть, я даже моя проблема не делает меня сильным, а наоборот, меня делает слабым. Тогда это проблема останется, пока Бог тебя не изменит, не сделает тебя такой, как он хочет тебя видеть. Может быть, он хочет, чтобы я начал побольше молиться, приближаться к нему, а я, потому что проблема, я начал меньше молиться. Или я побольше молюсь, но я не становлюсь сильным в характере. Я не меняю, я не становлюсь сильным терпением, долготерпением. Или что-то другое, что он хочет видеть во мне. Я говорю, Господь, я молюсь. Он говорит, ты молишься, хорошо. Я пущу, сколько я пущу. Он говорит, хорошо. Но я чувствую, чтобы ты изменился так же. Ты же еще не изменился. Скажи Богу, Господь, та цель, по которой ты допустил эту проблему в мою жизнь, пускай она была исполнена во имя Иисуса Христа, чтобы я стал таким, который ты хочешь меня видеть. Именем Иисуса Христа. Аминь. Поэтому роптать и жаловаться – это не выход и не ответ. Допустим, когда у нас проблемы, у меня проблемы с визой, нету визы, или журналисты пишут ерунду о нашей церкви, проблемы и так далее. Я осознаю, что Бог в контроле. Разве Он это не видит, то, что они пишут о нас? Он уже это увидел, когда они еще это не писали. И мы реагируем должным образом. Мы молимся побольше. Если вы знаете, в каждом районе есть молитва. 6-часовые молитвы в каждом районе. Если вы не знаете об этом, идите к вашему координатору. Мы молимся побольше, постимся каждую неделю. Мы становимся сильнее. Мы ищем средства, как нам быть сильнее. Мы ходим по местам, мы говорим о себе, потому что Бог хочет, чтобы кто-то слышал о нас. Мы хотим быть сильнее через эти проблемы. Мы тоже ищем, чтобы опубликовать статьи о себе и так далее, чтобы быть сильнее, потому что Бог хочет, чтобы мы стали сильнее. И кроме того, мы знаем, что Бог хочет, чтобы мы приблизились к Нему, поэтому мы молимся больше, ищем Его лицо больше. Мы знаем, что Бог хочет учить нас что-то. Мы читаем Библию, Господь, что Ты хочешь нам сказать? Что Ты хочешь изменить во мне из этого или в нас? Что Ты хочешь показать нам, что мы неправильно делаем? Мы смотрим внутри. И мы благодарим Господа, мы говорим, Господь, исполни Твою волю. И может Бог хочет, чтобы мы что-то делали другое, чтобы мы изменили обстоятельства, страну и город, чтобы мы реагируем должным образом. Аминь. То есть, то же самое в твоей личной жизни, твои проблемы не просто не надо просто замкнуться в себе и размышлять и думать и попасть в депрессию из-за проблемы. Нет. Нас не рассматривать твои проблемы как возможность от Бога. Расшириться, быть сильнее, приблизиться к Господу, научиться чему-то и так далее. Начни смотреть и рассматривать на твои проблемы как на источники, через которые Бог хочет тебя поднять и поднимать. Аминь. Я думал, я буду читать места Писания и так далее, но я думал, что я не буду. Я думал, что вы поняли смысл и суть. Проблема твоя должна, Бог хочет тебе учить что-то, научить что-то. Иногда ты не будешь знать, что Бог хочет тебя учить, если ты не будешь искать Библию, читать Библию. Ты начнешь читать Библию, и ты увидишь, что, что-то здесь. Бог начинает тебе говорить.
Когда тебе проблемы, Бог хочет, чтобы ты обязательно научился войне, чтобы ты стал сильным. Проблема не должны ослабить твою веру. Проблемы не должны угубить твою веру. Проблемы должны укрепить тебя. Чтобы Бог оставил эти неприятели хананской земли, чтобы последующие поколения знали, научились воевать. Аминь. Третье, какое у нас третье? Чтобы ты приблизился. Мы три говорили или четыре? Три. Третье, чтобы ты через эту проблему мог приблизиться к Богу. Возможность приблизиться к Господу. Проблема – это не трагедия. Проблема может стать возможностью в зависимости от того, как ты реагируешь на эту проблему. Я прочту, наверное, только одно местописание еще. Первое послание Петра, первую главу. Шестой и седьмой стихи. 1 Петра 1:6. Об этом радуйтесь. Поскорбевши теперь немного, если нужно от различных искушений. Слушайте, если Бог говорит, что об этом радуйтесь, радуйся, что Бог допустил проблемы в твою жизнь, что искушения какие-то идут в твою жизнь. Если об этом стоит радоваться, значит, какая-то польза идет от этой проблемы. Аминь. Братья и сестры, я молюсь, что после этой проповеди, что вы начнете смотреть дальше сегодняшних обстоятельств сложных и неприятностей. Смотри за этой проблемой, то, что Бог произведет хорошее. И размышляя об этом хорошем, начни радоваться. Вы помните Иисуса, да? Написано в Библии, к Римлянам, извините, к Евреям 12:2, что из-за радости, предстоящей ему радости, он претерпел крест. Вот радость там, а здесь крест. Тяжелые муки, биение, терновый венец, гвозди, боли жуткие. Но здесь он претерпел, думая, почему он мог претерпеть? Здесь он думал не о проблеме, не о гвоздях в его руках, не о тернах в его голове, но он думал о той радости, которая там, о миллионах, которые спасутся через его смерть. Он думал о той радости вот там. Не о сложных обстоятельствах, а о тех позитивных вещей, которые произойдут после этих всех сложных ситуаций. Не застигнывайся на проблемах, на болях, на неприятностях. Начни благодарить Господа за ту пользу, за то полезное, которое Он произведет через эту проблему. Вот почему так и написано здесь в 6 стихе, что об этом радуйтесь. О чем? О той радости, которая предстоит. Об этом радуйтесь, поскорбивши теперь немного. Это теперь немного. Не думай об этом. Это слишком маленькое, слишком кратковременное. Радуйся о другом, о том, что предстоит. Об этом радуйтесь, поскорбивши теперь немного. Если нужно от различных искушений, дабы испытанная вера ваша, слушайте, испытанная вера. Почему Бог испытывает нашу веру? Вот о чем мы проповедуем сегодня. Чтобы ты что-то узнал, чтобы ты стал сильным. Вот почему Он испытывает. Чтобы ты стал сильным, чтобы ты приблизился больше.
Господу. Поэтому, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, по хвале и чести, славе явления Иисуса Христа. Братья и сестры, если я произведу вам иллюстрацию, одну иллюстрацию я закончу, пример. Если думать о неприятностях и о болях, которые сопутствуют рождению ребенка, то женщины бы больше не рожали. С первого месяца до 9 месяца, 9 месяцев беременности, очень много физических неприятностей. Еще во время рождения, такие неприятности. Но из-за неприятностей и внешние боли и неприязни, кто из вас знает, что женщины не перестали рожать детей? Почему они терпят эти все неприятности 9 месяцев терпеть? Потому что они думают о той радости, которая предстоит. Радости быть матерью. Радости держать ребенка нового. Радости воспитывать ребенка. А радости слышать крики малыша. То же самое в твоей христианской жизни. Братья и сестры, вы слушаете меня? Бог знает, что будут боли, когда женщина беременная. Бог знает, что эти проблемы, которые Он допустил, потому что Бог еще что-то знает, кроме этих боли. Бог не думает об этих болях, Он не сосредоточится об этом. Он думает о том, что произойдет после. Вы понимаете? Это намного лучше. Об этом лучше думать и намного полезнее думать о той радости предстоящей. Поэтому радуйтесь за любую радость, за любую проблему, братья и сестры. Слушайте меня. Таким образом, если какая-то проблема угнетает вас сейчас, и вы думаете, о Боже, я не знаю, почему ты, вроде бы я уже пришел к тебе, ты Бог или ты не Бог? Почему ты допускаешь издевательства надо мной? Как люди смеются надо мной? Так плохо, но я не знаю, вроде бы молюсь. Не сосредоточься на этих проблемах, пожалуйста, я прошу вас. Думай о том невидимом, который Бог уже производит. Вы понимаете меня? И радуйтесь заранее. Благодарите Бога заранее. За то, что Господь, я не знаю, что ты хочешь делать из этой ситуации. Я не знаю, что ты хочешь производить из этих ситуаций все. Но я благодарю тебя по вере, что ты произведет что-то хорошее, что-то благое, что-то полезное. Давайте сейчас будем отдавать, поэтому мы говорим, мы отдаем проблемы Богу. Будем отдавать проблемы Богу, будем благодарить и радоваться за то, что Он хочет производить через эти проблемы в нашей жизни. Преклоните вашу голову или станьте, как вы хотите. Как вы хотите. Кто хочет преклонить голову, преклонить. Кто хочет стать, пускай стать. Поговори с Богом. И благодари Его за обстоятельства в твоей жизни. Благодари Его сначала, что Он тебя спас. Он избавил тебя из Египта. Он явил чудеса и знамения, чтобы спасти тебя. Теперь дай Ему эту проблему. Говорю, Господь, я даю тебе эту проблему. Мне непонятно, почему ты допустил, но я отдаю тебе. Через эту проблему, Боже, я хочу приблизиться к тебе больше. Помоги мне приблизиться к тебе. Через эту проблему, Господь, я хочу быть сильным, крепким в вере. Помоги мне быть сильным и крепким в вере. Не быть вегетарианцем. Через эту проблему, Боже, я хочу научиться чему-то. Господь, открой мне знание, открой мне глаза, открой мне мудрость, открой мне слово.
И поэтому я отдаю тебе эту проблему. Я не буду застыкиваться на проблемах. Я не буду размышлять о проблемах. Я не буду роптать о проблемах. Я не буду жаловаться о проблемах. Я отдаю тебе проблему. Это ты занимаешься проблемой. А я буду радоваться за предстоящие славы. Буду благодарить тебя за предстоящую радость, за предстоящий результат, который ты произведешь. Поговорите с Господом. Молитесь Ему, благодарите Ему, включите музыканты, играйте что-нибудь. Только музыканты, просто играйте. И вы поговорите с Богом. Расскажи Ему эту ситуацию. Не думай об этой ситуации. Не скорби о ситуации. Не мучись о ситуации сейчас. Не застекливайся о ситуациях. Отдай просто проблему Богу. Отдай обстоятельства Богу. И благодари Его за ту причину, почему Он допустил его. И что через это все дело ты укоренишься больше, утвердишься больше, укрепишься больше. Благодари Его за то, что Он уже производит. Скажи Ему, Господь, что ты хочешь научить меня. Проговори мне. Открой мои глаза, чтобы я понял, чтобы я знал. Ты хочешь, чтобы я стал более сильным в духе, в вере. Помоги мне стать сильным. И помоги мне приблизиться к тебе. Поговори с ним. Отдай ему эту проблему. Отдай. Он может. Если он спас тебя, он может все остальное делать. Доверься ему. Скажи ему об этом. Господь, доверяюсь. И я приближусь больше к тебе.